Мы находимся в Гетеборге. Сегодня 2 августа 2010 года. Мы сейчас почти что в центре города. Едем по направлению на выход из Гетеборг в сторону леса. Лес — это условное место расположения воинской части 73-274. Дорога эта здесь единственная. Мы уже на ней пытались проехать. Мы сейчас повернем налево. Конечно, всю дорогу мы не станем до самого этой части запечатлевать на видео. Ну, сколько получится. За рулем мой товарищ Владимир Фишер. Он же мой сосед и компаньон по... Всем привет! По видеосъемкам. Это вот новая дорога, я уже упоминал. Ее недавно открыли, реставрировали. Деревца молодые. Движение здесь одностороннее. Налево. Впереди еще одни городские ворота. Башня, что мы проехали, тоже была из системы укреплений средневекового Гетеборга. Мы идем прямо. Здесь, видимо, проезжали все со школы в школу по этой дороге, поскольку другой дороги просто не существует в ту сторону. И мы потихонечку выйдем. Это на 101-ю дорогу. Сегодня пасмурная погода. С утра был дождь, чему мы все рады, но однако ж на улице душно. Температура сейчас точно не скажу, но 25 есть. 27-25 градусов. Дождь — это второй за последние дни. Ах, извините, первый дождь. И то он такой дождь, лишь бы брызнуть. Но погоду нам он спортит в буквальном смысле, потому что будет смутно видно. Налево поворот на Барух. Наоборот. Вот этот скот с него делают, с этого молока, это буйволы, с него делают хороший сыр. Наподобие сулугуни. С левой стороны заправка будет Танкенштеле. Да, дальше магазин Пенни, Штель. Заправка. Не знаю, была ли она в вашу бытность. Магазин Маркаус Пенни. Вот он. И мы продолжаем движение далее. Вот указатель указывает, что уже Гетеборг заканчивается. Мы сейчас будем выходить налево на дорогу, которая недавно была сделана. Это скоростная дорога. Перекрестка этого тоже не было в вашу бытность. Его также благоустроили. Нам поворачивать направо. Нам направо. Видите, синий значок. Влево идет скоростная дорога, 101. Мы же выходим вправо.
Керцберг от нас 32 километра. И вот с этого места примерно километров 15 до расположения воинской части, в ту, которую мы едем сейчас. Повторяю, по этой дороге постоянно вы все проезжали, тем, кому нужно было в это воинское расположение или оттуда. Другой дороги просто нет. Ну, видите, слева поле уже убрано, а вот справа еще нет. В основном уборка заканчивается. Никакой битвы, как мы привыкли в свое время. Битва, борьба за урожай. Все озабочены со страшной силой. Убираем хлеб. И мы всегда говорили: хлеб всему голова. Ради него мы готовы на любые затраты. Хлеб, уборка, студенты, солдаты, командировочные. Вот пшеничка. Пшеничка. А тут этого не видно. Никакого ажиотажа. Каждый убирает свое поле. Мы только видим, что это уборка по движению тракторов на дорогах. Трактора с прицепами возят зерно. Вот уже поле подготовленное для будущего урожая. Как, впрочем, и вот это поле. Пасмурно, машины двигаются с ближним светом. С левой стороны, видимо, горчица или что здесь, Владимир Александрович? Вот это я не скажу. Горчица или рапс, это издалека я не могу понять. Ой-ой-ой. А вот картофель слева. Понимаю. Слева картофель. Картофель? Да, картошка. Рапс вроде должен цвести же. Ну, уже отцвел. Уже ж какое цветение? Уже осень. А вот это эти... Картофель? Да. Или нет? Картошка. Вот картофель с правой стороны. И сейчас мы выключим камеру, поскольку очень большой будет ролик и никакого интереса. Ах, вот впереди деревня. Давайте ее проедем, потом выключим. Повторяю, сегодня пасмурная погода. 2 августа 2010 года. Мы двигаемся в сторону воинского подразделения. Место расположения подразделения 73274. На него вы говорите лес. Я тоже думал, почему такое название лес. Оказывается, то, что он в лесу находится, и вдруг его не заметишь. Мы сейчас проедем эту деревню. Деревня называется Хохен. Их не успел прочитать. Повторите, Владимир Александрович. Хохенхальс. Дорф в конце. Да, да. Ну, будем думать, что мы правильно сказали. Вот это деревушка. Конечно, вы ее помните, но узнать, видимо, с трудом можно это узнать. Приостановитесь, деревню прочтем, что здесь такое. Мы не мешаем сзади двигающимся автомобилям? Хохенхальсдорф. Громче. Хохенхальсдорф. Ох, и не выговоришь. Мы продолжаем движение.
кукуруза слева. Небольшие плантации. Тут уже частично убрали. Видимо, на силос убрали. То есть на зерно попозже уберу. Заканчиваем видеоролик, начнем следующий.